Меня зовут Брайан Самна. Я из Ливерпуля, Англия. Я вырос в рабочем районе. Скейтбординг стал для меня как бы отдушиной, способом самовыражения. В Ливерпуле было совсем немного детей-скейтбордистов, у которых были спонсоры, и которые участвовали в международных любительских соревнованиях. Я же был в их числе. Затем уже в Америке с помощью компании Birdhouse я стал профессиональным скейтбордистом. Скейтбординг был смыслом моей жизни, поэтому я и решил переехать в Америку. Я старался оттачивать свое мастерство. У меня была сильная мотивация, потому что я приехал из Англии и боролся за выживание. Я не знал, приживусь я здесь или нет, поэтому все время я отдавал тренировкам. В детстве я ходил в католическую церковь, но никогда не испытывал Божьего присутствия. Я знал только, что Иисус умер. Но даже если бы я и стал над этим размышлять, то пришел бы к выводу, что меня это не касается. Меня интересовали только скейтбординг, солнце, океан и развлечения. Мне никто не говорил, что меня сотворил Бог и что Он меня любит. Затем я женился, и мы переехали в Дакоту. Я продолжал выступать на скейте, и через пять лет мы купили дом. Но почему-то я не был счастлив. Однажды в отчаянии я воткнул себе в рук отвертку. Я часто задумывался о самоубийстве. На соревнованиях за меня болели 7 тысяч ребят, но меня это не ободряло. Мне все было не в радость. Еще в Ливерпуле я постоянно дрался. Я также занимался боевыми искусствами. Однажды в Америке я так сильно подрался, что предстал за это перестать. Перед судом. Судья направил меня на общественные работы. Мне нужно было выбрать занятие из списка. И я почему-то выбрал христианский магазин. Мне это показалось забавным. Придя в тот магазин, я стал задавать вопросы о Боге, но как бы с иронией. Разве в это можно верить? Кто такой Иисус? Все это сказки. Я решил быть адвокатом дьявола и доказать, что все они заблуждаются. Однажды в магазине я увидел на Книгу Дело Христа и взял ее почитать. Я готовил для этих странных христиан еду и засыпал их вопросами, но не ощущал Божьего присутствия. Я все еще ругался и пил, но однажды я пошел в церковь, и пастор проповедовал из послания к Галатам. Оказывается, что когда мы ругаемся, думаем о плохом и много болтаем, то грешим. При многословии не миновать греха. Я понял, что эти вроде бы мелкие грехи отделяют меня от Бога. Я осознал, что Бог рядом, но грех не дает мне с ним сблизиться. Я уединился и 40 минут молился. Помню, я сказал, я хотел доказать, что тебя нет. Но теперь, Иисус, я думаю, что ты жил на этой земле, и ты Божий Сын. Если ты мне откроешься, я отдам тебе всю свою жизнь. Я сделаю это, это, это и это. И вот самое удивительное, когда я молился, то увидел видение. Кто-то подошел ко мне, будто с шаровой молнией в руках, положил мне ее на голову, и по мне словно разлилась энергия. В ту минуту я крестился Духом Святым. Я разрыдался. Я плакал от сожаления о том, что многие люди в это не верят. Они не знают, что Бог есть, потому что дьявол хорошо постарался их обмануть. В тот день Иисус вошел в мое сердце. Я был сотворен, чтобы общаться с Ним. Все сотворено им и для Него. Он все, что мне нужно.